Мы уже имеем у гостя. Это Егитцадзе, колышний заступник министра внутренних справ Грузии, а также колышний заступник министра юстиции Грузии. Мы будем говорить на русском, я так понимаю. Спасибо. Вы были заместителем внутренних дел как раз в период, когда Грузия кардинально менялась, да? Да, в 2004 году. 2004 год, да. вот после, революции, после революции. революции рос, да. Скажите, сколько времени вы были и вот? <свят> Около года. Ну, это было время, когда вот все менялось, когда проводили реформу патрульной полиции, когда упразднили гаи uh -huh. так называемые. Но реформа удалась, uh -huh. хотя у нас не было времени, потому что все, что было, надо было сделать, надо было сделать вчера. Uh -huh. У нас были консультации с европейцами, с американцами, которые предлагали, чтобы это 6 месяцев написать программу, потом 3 года имплементировать это все, но у нас на это время не было. И через 2 месяца мы получили полицию одетую, обутую, хорошими зарплатами бонусами, которые помогали людям, а не грабили их. Mm -hmm. И это было самое-самое главное. Там ничего такого... Не произошло. Это самое главное, когда делаешь такие реформы, нужно хотеть uh -huh. это делать, нужно верить в успех, действовать и э, не задумываться о том, что у тебя будут ошибки, потому что ошибки все равно будут. Uh -huh. И вот так у нас это все получилось. До этого э, наши полицейские сидели, на, извиняюсь, стояли на улице и грабили людей. После этого — Взятки — Да-да, конечно, потому что у них не было зарплаты и э, были, так сказать, официальными бандитами. А после реформы <coughs>, они стали сервис-провайдерами. Uh -huh. Просто мы все живем в советских государствах, я в Грузии, в, в Украине, и раньше мы были, смотрели на правоохранительные органы как какие-то карательные органы. Uh -huh. И до сегодняшнего дня все равно это остается в нас. Но это не карательный орган, это, это, это органы, которые должны право, э, обслуживать людей. Uh -huh. и вот скажите, за эти 10 лет изменилось отношение людей к, люд, к людям в форме, к милиции? Считали ли они их конечно, своими. Конечно, конечно. Потому что когда мы проводили собеседования и конкурсы, ну, один из этих вопросов был, был такой. Ну, спрашиваешь полицейского, который может быть назначен на пост. И спрашиваешь, например, два часа ночи, сильный дождь, и ты, ты патрулируешь и видишь, машина остановлена, человек меняет покрышку. Как ты поступишь? Ну, старые гаишники отвечали, что ну, я потребую, ну, представлюсь и потребую документы. Мне отвечали, нет, неправильный ответ. Потом они спрашивали, как я, Подойдешь, представишься и скажешь, чем я могу помочь. Предложить помощь. Так что после вот этих тренингов, конечно, траст очень поднялся. Даже через где-то 3-4 месяца совсем другое отношение было у людей к полиции. И до сегодняшнего дня это все держится и работает. У нас есть чья новина. Президент Украинского еврейского конгресса Вадим Рабинович подал в Центральную избирательную комиссию документы для регистрации в кандидаты в президенты как самовыдвиженец. Я хочу разрушить миф об антисемитской Украине, которая тиражируется во всем мире. Я, наверное, самый удачный кандидат. Сегодня необходимо объединение, а я объединяющий кандидат. У меня нет маниакальной жажды власти, я просто хочу помочь стране, сказал он журналистам возле Центра избиркома после сдачи документов. Я уже сказала сегодня про то, что Сергей Тигипко, Ніби теж подав документи, буде балотуватися від партії регіонів. Але так само є інформація, що від партії регіонів кандидатом в президенти буде йти Михайло Допкін. Будемо стежити за ситуацією. Зараз у ці дні власне відбувається балотування на посаду. кандидата у президента, выборы, нагадаю, будут у травня в Украине. Мы возвращаемся к нашему гостю. Скажите, пожалуйста, когда после революции, это 10 лет назад было, правильно, когда вот ваше министерство и люди, которые начали делать реформы, это были абсолютно новые люди или кто-то из тех, кто был политиками до революции? Скажите, как это было? Ну, ну, абсолютное большинство были новые. Откуда они появились? Они были активистами национального движения, они были представителями разных неправительственных организаций, НГО. Вот вы откуда пришли в политику? Я в политику пришел ну, еще в 1994 году. Мы сделали, учредили организацию, неправительственную ассоциацию молодых юристов Грузии. Угу. Тогда еще при Шеварнадзе мы очень хотели, чтобы проводились реформы, там осуществляли разные проекты, писали разные законопроекты. Потом иногда даже удавалось, что парламент это все принимал, но имплементации не было, потому что там не было политической воли. Uh -huh. Также в 1997 году Шеварнадзе создал антикоррупционный совет. Я был одним из членов антикоррупционного анти совета, но ну, согласился, но я знал, что ничего из этого не выйдет, потому что там наверху не было политической воли. То, что я говорю, что там они не хотели. Это, uh -huh. они, это все делалось для галочки. Так для такой картинки, будто да, есть, и Как будто что-то uh -huh. там делается, но на самом деле ничего не делалось. И вот эти молодые люди, которые в разных секторах были активными, они пришли во власть. Ну, на разных э, должностях, там министры, заместители министра, но э, в полиции мы э, сохранили профессиональные кадры, которые нужно сохранять, которые боролись э, с криминалом и так дальше. Но мы упразднили те паразитные структуры, которые ничего не давали. Например, у нас была такая структура ⁇ Борьба с экономической преступностью ⁇ которая, которая ничего не делала, просто грабила бизнесменов. Ну, такие структуры очень много мы упразднили. Uh -huh. Где-то 13-14 тысяч человек пришлось уволить. Uh -huh. Но у них остались, остались, конечно, шансы, чтобы вернуться на новые должностные. Если они проходили конкурсы и собеседования, тогда они возвращались. Uh -huh. Скажите, все вот решения ключевые по реформам, что зачем, какие будут шаги, принимались вот именно молодой командой? Да, да. А вот люди, которые были в политике до этого, они как-то выполняли ваши решения или они были вам как советники? Как это было? Да, конечно, это было комби комбинировано. Мы, мы работали вместе со всеми. Ну, тот, кто поддерживал реформы Саакашвили, конечно, конечно, получали от них рекомендации. Но старых, старого лидершипа, так сказать, uh -huh. в правительстве не было. Не осталось? Нет. Нет. Вот вы, наверное, следите за да, ситуацией в Украине, да, у нас, наш, нас, тоже, я надеюсь, в всяком случае, ждут реформы, но сейчас в Украину возвращаются, ну, то есть к власти возвращаются люди, которые были всегда в политике, да. Есть какие-то совсем новые люди, которые с Майдана, вот, э, там, как, например, Дмитрий Булатов, он стал министром. Okay. Ну, то есть, вот скажите, может, вы имеете какие-то, я не знаю, там советы для Украины. То есть хорошо это или плохо, что много старых людей возвращается во власть? Старое... Если они на реформы. Да, вы знаете, старое и новое это не имеет значения. Самое главное ⁇ хотеть. Если они хотят реформы, они сделают это. Если они не хотят делать реформы, тогда они будут обсуждать очень долго и находить аргументы, почему они этого не могут делать. Ну да, но как раз есть и опасения в том, что это люди, которые прожили в политике там больше 10, 15, 20 лет, и они вернутся к такому стилю. Потому, наверное, важна но, новизна людей. Вы знаете, да, но если, если, если они опытные политики, тогда они должны меняться. Потому что на у народа, как я ну смотрю сейчас, в смысле читаю вот эти все у народа есть требования, чтобы здесь проводились реформы. Здесь в Украине должны проводиться реформы, и эти реформы уже, уже, уже вчера должны быть. Uh -huh. Потому что сегодня, если посмотреть на ситуацию в Крыму, э, я, я не думаю, что это этнический конфликт. Я никогда не думал, что это конфликт в Абхазии был этническим конфликтом между Грузинами и абхазами. И не думаю, что это конфликт между русскими и украинцами. Нет. Это конфликт между тьмем и светом. Понимаете? И вот на этой стороне. Эти люди, старые или новые, не имеют значения, они должны объединиться и проводить очень хорошие, эффективные реформы, чтобы показать тем людям, которые остались за э, вот этой искусственной границей, которую Путин создал в Украине, посмотри, показать, как лучше могут жить люди которые, в стране, где нет коррупции, где все транспарантно и где проводятся реформы. Это это, это, это это будет я думаю ваша победа вот если говорить о реформе полиции да вы там проводили какие-то наверное аттестации какие-то тесты да? То есть много ли людей осталось из старой полиции из новой полиции как это было расскажите ну где-то половина осталось это 12 тысяч около человек осталось с самого начала. 13-14 тысяч нам пришлось уволить. Что с ними произошло дальше? Э, ну, они пошли в резерв кадров. Четыре месяца они могли тренироваться и читать, и готовиться на конкурс, чтобы uh -huh. вернуться или найти другую работу. Uh -huh. Потому что официальных там бандитов без зарплаты лучше, лучше чтобы... Самое, иметь половину, но с зарплатами и с хорошими бонусами. Как изменилась вот зарплата до 2003-2004 года? No, до, до 2004 года у них фактически не было зарплаты. Фактически. Но около 50 долларов. Uh -huh. И еще они назначались, когда они назначались, все платили деньги и после этого, когда они назначались, еще несли деньги начальникам, и начальники несли заместителя э, министра, и заместителя министра несли министрам. Это была системная коррупция. А системная коррупция э, губит страну. Вы знаете, нет нету никакой страны, где коррупции вообще не существует. Но, когда это уже системная коррупция, это уже в э, смысле э, губит страну очень сильно. Так что вот я А я сейчас не знаю. какая зарплата? Вот вы говорите, тогда 50 сейчас, долларов было. Ну, в 2004-м мы повесили где-то было около 400-500 долларов, но <coughs> им полагались премии и бонусы на каждую активность, на каждую в смысле антикриминальную операцию. Бывали, бывали случаи, когда мы выдавали 2000, 3000, 5000 лари премии нашим сотрудникам, потом у них появились социальные гарантии, всякие вот эти остальные. Так что они чувствовали себя хорошо и им самое-самое главное было то, что мы закончили эту системную коррупцию. Никто не требовал деньги за назначение и деньги после назначения. Это самое главное. Сейчас в Грузии популярно быть полицейским. Думаю, да. Думаю, да. То есть молодежь да, хочет. Да. Скажите, а вот вы еще были министром юстиции, заместителем министра юстиции. Да, да. А вот это был какой-то отдельный кусок работы, да, то есть вы полностью меняли законодательство или? Да, да, мы мы, мы меняли законодательство, мы имплементировали но, новые нормы. Мы были, я думаю, первым государством в Европе, которое ввела новый закон. Есть в Америке Sunshine Act, ну закон. О свободе информации. Это еще мы приняли, наш парламент принял во время Шеварднадзе, но это не удалось имплементировать тогда, а потом это все было имплементировано. А закон свободы информации подразумевал, что нет ни одной закрытой информации для журналистов, НГО и так дальше, ни для кого, никакой государственной структуры. А, то есть ты вообще не существует? Вообще не существует. Если сейчас э, любой гражданин э, пойдет в любое министерство и попросит какую-то бумагу, они должны выдать немедленно, максимум, максимум времени только 10 дней, если нужно эту информацию обработать. Uh -huh. И э, после этого у населения, NGO и журналистов э, появилось оружие в руках, легитимное, чтобы проверять государственных служащих, как они живут, сколько они... Зарабатывают, сколько у них декларация было как во время назначения, после двух лет, какая у них, какое у них имущество и так далее. И как решения делаются на, на, на уровне даже горсоветов, когда они выдают право на строительство и, или другие решения. Это все транспарантно, только исключает государственный секрет, который строго регулируется. И, и я думаю, что вот такие законы, ну, как, когда есть сначала политическая воля, потом уже эти законы помогают. То есть конечно. Это все может работать, когда все. Объединированно, собой... обязательно. У нас зараз есть, а, у нас зараз есть включение с Игорь Азурто-Поля, член ОНСО. Это включение с брифингу правого сектора. Мы обещали будем его транслировать, и, Отже... ага. мне там да, мне что Павпа впала трансляція, ми його покажемо. Зараз нагадаю, в готелі Дніпро триває брифінг представників правого сектору. Це пов'язано з, з тим, що Сашко Білий був смертельно поранений вчора. Як тільки у нас становиться трансляція, будемо її включати або показувати у записі. Ми возвращаємося в такому случі к нашому гості діаґецадзе кагдата. В прошлом мне а. В прошлом заместитель министра МВС и заместитель министра МВД, я имею в виду, и, и заместитель министра юстиции. Скажите, пожалуйста, вот вы создавали эти законы, да, когда были, когда были заместителем министра юстиции, вы создавали эти законы? Как их исполняли? То есть создать это хорошо, но вот... Конечно, конечно, самое, самое главное, главное найти... Uh, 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 Хороший, сделать хорошую имплементацию, а uh -huh. имплементацию можно сделать только, когда правительство есть политическая воля и еще есть очень эффективный сектор, NGO-сектор, который это все контролирует и медиа. Потому что правительство всегда старается закрыть информацию. Uh -huh. Ну, правительство в общем, персонально министры никогда не любят давать информацию. Но когда есть закон и есть эффективные, эффективная имплементация, тогда это все возможно. Но с самого начала это, я еще раз повторяю, что нужно хотеть и очень хотеть. Спасибо вам большое, что пришли к нам в гости. Поделились опытом, будем Спасибо. надеяться, что в Украине эти реформы тоже будут возможными, и мы получим через 5-10 лет абсолютно новую качественную полицию, которую люди не будут, будут не бояться, а уважать. Я, я уверен, что вы получите, но 5-10 лет не понадобится. Это можно сделать за 2-3 месяца, так что вы должны это сделать вчера. Не, не ждите 5-10 лет, через 5 или 10 лет будет то же самое. Делайте сегодня, и через 2-3 месяца вы посмотрите, что это все изменилось. Спасибо, что пришли. Спасибо вам. Спасибо. Спасибо.